это наша любимая вожатая Света, да, вторая любимая вожатая Настя. Где она, в лагере уже? Ёжик в лагере. Да, вот наш первый отряд, вот. Давайте поприличней. Спрашиваю, сколько в Волгограде прожила? Тапочки. На тапочки заработала. Фу, бабуля. Бабуля Римагулова. Да она не умеет, вот если прям... Катя, улыбайся. Без 10, 11, скоро отбой. Егорка. Санька? Да, Саня. Егорка, покажи, чем мы умеем делать. Чем мы занимаемся. Видали, мы в гробу живем. Да, у нас вещи гроб. О, дотянулся до потолка. Стрюков. Скажи, Василий, что-нибудь. Годачук лох. Не, нормально. Светочка, мы в столовую идем кушать. Такие молодцы. Светка, Годачук. Давайте. На 3-4 гайдалом. 3-4. Лол, гайда. А вот гайда. Смотри быстрее, это Фродо. Фродо, привет, Фродо. Сюда еще один Фродо идет.